Ar mobilo telefonu šobrīd palaidu diagnostiku, kurai vispār nevajadzētu strādāt ar mobilo telefonu. Tagad skatīsimies, kā strādā. Начали подготавливать покрышки для тренировки Track Day 2. Покрышка и диск для разогрева и для баловства. С этого начнется наш... Обычно начинается мой Track Day. Сначала покрышка разогрев идет. Такая самая ненужная, когда не надо на результат идти, и она бэушная.